Здравствуйте, меня зовут Юлия Донцова, я работаю в офисе Amnesty International в Украине и сегодня э, я поговорю с вами о безопасности мероприятий, о планировании, о подготовке и о проведении мероприятий. Хорошая новость в том, что любой человек может провести любое мероприятие. Это может быть... Э, Чайпите, может быть, сбор подписей в каком-то публичном месте, концерт, все что угодно, все, что вам придет в голову, вы можете провести и успешно провести, но в случае только, если вы хорошо подготовитесь. В первую очередь вам следует хорошо продумать, какое мероприятие вы хотите, что вы хотите, чтобы там было, сколько людей туда пришло и так далее. Потом сесть и составить сюрприз-сюрприз список. Пожалуйста, детально пропишите все, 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 что придет вам в голову от самого начала до конца мероприятия. То есть начинают какие-то очень общих и понятных вещей, как помещение или какое-то место, в котором будет достаточно света, свежего воздуха и пространства для людей, которые вы хотите пригласить, и заканчивая до каких-то очень-очень маленьких деталей, достаточно количество ручек или сахара для чая, если это чай пить, или заменитель для сахара, если это больше вам подходит. И когда вы составили этот список? просмотрите его и подумайте, что из этого у вас уже есть, что из этого вам нужно достать и подумайте, где вы можете это взять. После чего присыпайте к реализации вашего плана. Я призываю вас подумать о безопасности ивентов, как очень важной составляющей части подготовки к вашему мероприятию. Почему важна безопасность? Я думаю, что безопасности никогда не бывает много. И безопасность это такая штука, которую вы никогда не будете понимать, сделали вы хорошее решение или плохое решение, потому что приведу такой пример использования ремня безопасности в машине. То есть вот такая маленькая маленькая мелочь, вот этот вот клик ремнем может кардинально поменять ситуацию. То есть если с вами случится какая-то неприятность на дороге, вот этот маленький маленькая деталь она может кардинально изменить это событие от катастрофы и какого-то рокового события, которое изменит вашу жизнь и жизнь ваших близких, до э, приключения, о котором вы будете рассказывать в компании друзей. При подготовке мероприятия я бы рекомендовала вам осмотреть помещение, в котором вы будете проводить его, особенно если вы не хорошо знаете это помещение, а кому-то приходите в гости, или снимаете, или что-то в этом роде. Что должно быть в таком помещении? Вход и выход должен быть запасной вход и выход. В таком помещении должны быть базовые, базовая пожарная безопасность. То есть от просто визуально смотрите его. То есть нет ли там, не знаю, открытых источников огня, камина, свечей и каких-то неисправных электроприборов, искрящая розетка, это плохой, плохой, плохой поинт, до наличия огнетушителей и, возможно, пожарной сигнализации. Если этим вещи там есть, пожалуйста, выясните, где они находятся, чтобы в случае какой-то экстренной ситуации вы могли четко действовать и не терять время на поиски. Почему это важно? Потому что в экстренной ситуации вы не будете знать, какие будут условия. Будет много людей, и они начнут паниковать начнется давка или э, будет много дыма и вы не будете видеть и поэтому очень важно э, понимать и очень четко ориентироваться что делать в такой экстренной ситуации. Ивент может быть небезопасным в результате того что то место которое выбрали для проведения оно небезопасно например однажды я посещала культурное событие это был спектакль концерт я уже не помню помещение выглядело таким образом то есть это было какой-то я не помню, сквот или какая-то такая подобная штука. И э, помещение было в аварийном состоянии. То есть вход, например, осуществлялся через одну створку двери. Чтобы пройти, нужно было пройти боком. Э, в зале было недостаточно сидений. Организаторы поставили какую-то скамеечку, которая загораживала и без того этот узкий проход. Э, во время этого события использовались свечи, то есть открытый источник огня. Какие-то потолочные балки, которые были явно в аварийном состоянии. К ним э, скотчем был привязан удлинитель. К которому подключена лампа, которая тоже была привязана скотчем над головами зрителей. То есть очевидно, что это плохой пример и, пожалуйста, не делайте так. К сожалению, в последние э, несколько лет в нашей стране проводить ивенты э, некоторых на ну, некоторые правозащитные темы стало небезопасно. Я думаю, что если вы даже там элементарно в Гугле поищите какие-то там по, по запросу срыв акции, мероприятия про феминизм про тему прав ЛГБТК, то вы увидите много сообщений о том, как такие мероприятия были сорваны или им препятствовали. Ну, как правило, туда приходят какие-то посторонние люди. Это какие-то ребята агрессивно настроенные, и они э, начинают либо занимать это помещение, громко кричать, э, как-то требовать, прекратить, э, обижать присутствующих, и так далее. Либо они э, действуют более какими-то носительными способами. То есть там на некоторые марши бросали дымовые шашки. В этом году были случаи, когда они пытались, э, эти оппоненты, мероприятия пытались забрызгать газовым, газовыми баллончиками помещение, чтобы в нем было сложно находиться, ну и так далее. Итак, мы вынуждены принимать меры безопасности, когда мы проводим мероприятия определенной, определенной тематики. И э, если вы, как организатор и как организаторка, э, известны в вашем населенном пункте, э, если вы являетесь активистом, активисткой, или вы проводили ранее такие мероприятия, и они были известны, и если вы ранее сталкивались э, с людьми, которые препятствуют проведению мероприятий на определенной тематике, то вам стоит подумать о безопасности вашего ивента. Вы живете в населенном пункте, где э, тема э, прав э, женщин, прав ЛГБТК, она звучит каким-то образом. Например, мы знаем печальную тенденцию, когда в некоторых городах Украины э, местные органы власти, местные советы принимают какие-то там решения, резолюции, призывы э, к тому, чтобы запретить мероприятие на тему ЛГБТ. Или, например, защищать они это иногда называют семейные ценности и препятствовать. Э, они берут такой термин из, из э, соседних государств, гумопропаганду. Это первый признак. Второй признак, э, вы ранее проводили такие мероприятия и на вас уже нападали или вам угрожали или что-то было подобное. Это второй признак. Третий признак, ваши мероприятия открытые. То есть вы написали о нем в соцсетях или распространяли каким-то другим открытым способом эту информацию, то есть большая вероятность, что этот ваш призыв и информацию о вашем планируемом мероприятии увидят не только э, потенциальная аудитория. То есть будут заинтересованы люди, но заинтересованы не таким образом, как нам хотелось бы. Еще такой признак очень явный — вы стали получать угрозы. Например, э, вам пришло сообщение каким-то образом, мессенджер сообщение или вам звонили, или вам пришел имейл, или вам написали каким-то другим способом, или вам кто-то сказал на улице об этом. Это все плохой признак. Это значит, что вероятнее всего о вашем мероприятии уже знают люди, которые недоброжелательно настроены по отношению к этому ивенту, и, возможно, они попытаются э, ему помешать. Мы не совсем беззащитны, и противостоять таким планам мы также можем. У нас есть право на свободу собраний. У нас есть право собираться мирно и делать какие-то заявления, обсуждать какие-то темы, и мы можем это делать в нашей стране. Украина обязана защищать это право, и наша власть, она должна организовать нам все условия для того, чтобы мы могли спокойно реализовывать свои права. Что я бы могла рекомендовать? Первый путь это выбрать помещение, которое будет достаточно труднодоступно для людей, которые придут туда с плохими намерениями. Например, провести помещение, в котором можно выставить какую-то регистрацию, к примеру, то есть вы можете видеть, кто приходит, кто заходит. Также можно сделать предварительную регистрацию, и вы сможете видеть всех, кто планирует прийти, кто, например, не зарегистрировался, можете отказать посещение. Это может немножко снизить риск, но не полностью. Накануне вашего мероприятия, если есть у вас подозрение, что может случиться нападение или могут случиться какие-то подобного рода инциденты, о которых мы говорили ранее, я бы рекомендовала вам написать письмо местным органам власти. Обычно это письмо на мэра и письмо на начальника полиции местного. Вы можете описать о том, что вы планируете проведение такого-то мероприятия на такую-то тематику в рамках марафона написания писем очень важно указать место проведения время проведения и э, ориентируемое количество участников то есть сколько людей вас ждать для чего У полиции есть определенные стандарты по обеспечению э, общественного порядка У полиции важно понимать сколько людей вы ждете это будет 10 человек или 100 человек или 1000 человек то есть на разное количество людей выделяется разное количество сил и поэтому очень важно таким образом давать полиции возможность сделать свою работу. Очень важно в этом письме указать суть мероприятия, то есть что это будет. Это будет публичная акция на улице или это будет акция в каком-то помещении. И очень важно указать контакт на лицо, то есть вас как организатора или организаторку. И контакт, с которым полиция сможет, или органы власти, которые захотят связаться, они могли бы с вами связаться и обсудить все интересующие вопросы. Если вы написали такое письмо, отнесли его куда следует и убедились в том, что оно получено, это можно сделать таким путем. Вы просто берете письмо, переходите в канцелярию соответствующего государственного органа, перейдете в канцелярию и просите сделать отметку о получении. Обычно в канцелярии присваивают номер, входящий номер такого письма, и вы сможете по этому входящему номеру отслеживать, то есть позвонить в канцелярию, спросить «Здравствуйте, я вот такого-то числа приносила или письмо, скажите, получено ли, когда рассматривается, кто ответственный». Это вот такие маленькие э, моменты работы с государственными органами. Когда вы отнесли письмо, убедились в том, что оно получено, вы можете ожидать э, того, что с вами будут контактировать, с вами будут контактировать представители полиции или местные власти, с целью обсудить э, различные моменты. То есть они могут позвонить задать какие-то точнейшие вопросы, но ну, я рекомендовала бы вам, пожалуйста, сотрудничать э, в этом случае с властями, потому что в таком случае все будут, скажем так, и все получат то, что они хотят. Вы проведете свое мероприятие, полиция хорошо сделает свою работу. Это очень хорошо, это очень нормально, и пожалуйста, делайте это. Из моего м, опыта, из м, вещей, которые я видела и как происходят обычно такие вот э, вмешательства в проведение мероприятий, если вы понимаете, что пришли люди, которые э, пытаются, целенаправленно пытаются прекратить проведение вашего мероприятия. Я бы рекомендовала не вступать с ними в диалог, не контактировать с ними вообще никаким образом. Можете там выяснить для, э, для себя, сказать, вы там все, вы там не хотите покинуть помещение, потому что мы проходим мероприятие. Скорее всего, эти люди скажут, нет, мы не хотим. Но тогда, к сожалению, придется покинуть его вам. Просто встаньте, уйдите, попросите участников участниц не вступать в диалог, не делать никакие действия, тоже покинуть помещение. И тогда, когда вы будете в безопасности, позвоните в полицию, сообщите об этом инциденте, подождите полицию, попросите подождать еще кого-то, потому что полиции потребуется оформить соответствующие документы, то есть взять объяснение, какие-то составить свои э, маги. Также неплохо было бы фиксировать это, это вмешательство. Можно снять, сделать фото или даже заснять видео э, это вмешательство. Но опять-таки очень важно понимать, чтобы вы чувствовали при этом себя безопасно. И вы понимали, что вам не будет никаких вредных последствий. То есть есть два очень важных правила, э, когда мы говорим о безопасности. Первое ⁇ это сохранить жизнь и здоровье. И второе ⁇ это сделать свою работу. Ну, в данном случае, про все мероприятия. То есть первое — сохранить жизнь и здоровье, второе — сделать свою работу. И только в таком порядке. Если с вами все будет в порядке, и все будет в порядке с участниками и участницами э вашего мероприятия, то вы сможете повторить его завтра, через несколько дней, через неделю, и сможете делать бесконечное количество мероприятий в будущем. Конечно, важно различать людей, которые пытаются помешать э плавному и запланированному проходу вашего мероприятия. Это могут быть просто люди, которые пришли, не совсем поняли, куда они пришли, или они что-то надеялись все другое, а пришли и услышали вещи, которые, с которыми они не согласны. Они в таком случае могут там, начинать уводить там, дискуссию в какое-то непродуктивное русло, или о чем-то говорить, там, или как-то вас вам глубить, или что-нибудь в этом роде. А могут быть э, люди, которые целенаправленно пришли для того, чтобы восприят... воспрепятствовать проведению вашего мероприятия. В первом случае может помочь просто какая-то элементарная элементарный диалог, то есть ты, вы человеку просто вежливо объясняете, что просите, тут приходит мероприятие такого рода, э, спасибо, что вы высказали свое мнение, э, да, спасибо, но типа мы, если вы не против, будем продолжать и так далее. Если э, это вторая ситуация, когда люди приходят целенаправленно для того, чтобы препятствовать вам провести мероприятие, и они, вы видите, что они настроены агрессивно или что-то в этом роде, то с такими людьми лучше совершенно не говорить и никак с ними не вступать ни в какую коммуникацию, потому что то, что они делают, может нести какие-то признаки правонарушения. То есть с такими людьми у нас есть специальные органы в государстве, которые должны работать с такими, с такими случаями. Из э, тактики действия я могу предложить просто покинуть помещение, предложить собравшимся покинуть помещение, и э, когда вы все будете в безопасности, просто вызвать полицию, сообщить об этом случае, но не контактируйте с ним. Если что-то подобное случилось во время вашего мероприятия, пожалуйста, если вам будет несложно, можете сообщить в наш офис, напишите кратко, что произошло. Если у вас есть фото, видео, вы готовы им поделиться, пожалуйста, поделитесь. А также я могла бы рекомендовать вам сохранить эти материалы, фото, видеоматериалы с целью, если в дальнейшем будут какие-то разбирательства законные по этому поводу, то есть будут расследования или в дальнейшем судебное разбирательство, то эти материалы вы сможете приложить просто материалам этого разбирательства. Но в целом, несмотря на довольно серьезный разговор во время этого, записи этого видео, я хочу сказать, что то, что нам становится известно о нападениях, срывах и так далее, к счастью, это не большинство мероприятий. Очень много мероприятий проходят спокойно. Они проходят безопасно, их не срывают, потому что организаторы и организаторки хорошо готовятся. И я очень надеюсь, что ваши мероприятия пойдут, пройдут хорошо, они пройдут весело, они пройдут безопасно и успешно. И вы, и все участники и участницы получат огромное удовольствие от того, что вы их провели и в них поучаствовали.